То самое место, которое я не уверен, стоит ли вообще ремонтировать, но уже начали. Я зашел, вот и очень хочу выйти. Зашли в Баннингс. И вот, да, куча баночек. А нам надо сделать камин. Потом покажу. И тут есть декинг, есть, собственно говоря, для мебели специальные, там есть для пола, есть там стейны, столешницы. Мой совет всем всегда: вот эта штука, это для лодок. Это именно Marine Grade. И это самая лучшая вещь вообще когда-либо. И она самая дешевая при этом. Вот всем на заметку. Старый камин. Да? Делаем. Содрали краску с него. И остались вот такие вещи. Осталась краска где-то. Ну, вон видно, да? Видно это все. Если бы мы его реставрировали, мы бы взяли химию и, как он там называется, стриппер, да, paint stripper. И тогда металлическая щетка, либо steel wool, она называется, по-английски, по-русски не знаю как. Вот, и все эти места бы проходили. В данном случае мы просто делаем очень хорошую покраску. Вот, зачистили, сколько можно было. Делаем первый слой. И потом будем уже заделывать нашими гэпами и шпатлевками. Так, из этого сейчас берем цветной гэп и будем его заделывать таким образом. Ну, цвет выбрали, смотрим снизу всегда, как он выглядит. Такой наверняка сойдет. Отлично. Лак вот купили сегодня утром, да? Вот на крышке написано Stir before use. И это означает Stir before use. В некоторых банках здесь внизу будет написано то, что не взбалтывать. Так что вот только мешать. Все, мешаем достаточно долго. Никаких туда терпантинов там или растворителей или еще что-то. Смотря какой у вас лак, ничего туда добавлять не надо. Все оно идет вот прям так. Терпантин мы купили только для того, чтобы кисточку там замачивать. И последняя кисточка. Можно купить кисточку там за $37. А камин мы будем делать именно кистью. Можно купить за 75 центов. Это говно, это слишком круто, но вообще такое надо. Это вообще, ну, стоит дорого. Это можно запикать это все. Нам надо на одну единственную работу. Вот, даже вот такую. Все, 6,70. Вообще по кисточкам можно пробежаться, потом отдельно видео длинное сделать. Их очень много, всяких разных. Будем делать. Потом едем в специализированный магазин красок. Тут все красиво, нарядно. Никто не мешает, ничего лишнего. Просто ничего лишнего. Все, они все знают. Что делать, как делать. Но у нас камин старый, столетний. Так что мы будем его делать все-таки из того, что знаем. Ну так да. Не надо ездить вот в эти warehouse, когда оно касается там каких-то красок там, или еще каких-то специальных материалов. Это так. Вот, мешаем так, ну, с минутку-то точно. Вот. Камин у нас очень старый. Такие вещи я вообще не знаю, если это получится закрыть. Краска попала, конечно, везде, но ему больше 100 лет. Что вы думали, как бы? Вот, а надо сделать работу, ну, для обычных смертных людей. Сейчас покрасим, посмотрим, что будет. Еще такие моменты. Вот мы перемешали, да, вот у нас цвет поменялся. Точно так же у нас поменяется цвет на старом дереве. Мы не знаем, какого он цвета получится. Почему у нас из-за дерева содрано? Такие моменты недошкуренные. Вот оно все проявится через новые слоя.
Вот здесь вот очень аккуратно все вот эти уголочки в хорошем вообще состоянии, когда надо все это заделывать. Вот эти вот тримы, но другого цвета. Придется оставить другого цвета. Главное, чтобы не было старого лака на нем. Сложно, долго, муторно, блин. Гэп мы сразу взяли в цвет, потому что лучше взять посветлее, чем потемнее. Это точно. А вот шпатлевку для этих дырочек мы будем уже подбирать вот под эту полочку. Вот. Только когда мы узнаем реальный цвет, какой получится на камине. Давайте делать. Первый слой мы делаем не жирно. Он, скорее всего, сошкурится. Большая его часть сошкурится. Так что сильно переживать не надо. А вот последующие слои можно сюда прям наливать и разгладывать. Наливаете, ждете там день-два, пока просохнет, и опять заливаете, шкурите между ними там. Можно шкуркой там для ленивых там 180 взять, можно взять 220, там 240, можно даже 360 какой-нибудь. Ну, это как бы в нашем случае так хорошо не надо. Все потихонечку, чтобы не было подтеков, делаем в эту сторону, да, если сделать в эту, вот оно потекло. Не надо, делаем всегда на нет. Все потихоньку, потихоньку, потихоньку. Сейчас все сделаем. Ну вот он у нас готов первый слой. Берем с собой палочку. Видим, да, она другого цвета. Шпатлевочку будем подбирать. Как я его буду заканчивать, я такие видео делать не буду. Этих видео полно на YouTube, там DIY. Как потом получится комната, конечно же, сделаем. Ну, вообще надо слоев тут 3, от 3 до 5 слоев надо будет кинуть. Вот. И опять же не забываем все вот эти вот гэпы. Это, конечно, катастрофа. Катастрофа. Опять же, сколько такой камин может стоить сделать. Ну, нанимайте лучше рабочих, конечно, но самим будет намного проще. Ну, не проще, но долго. Он заходов, то есть неделю у вас, короче, это займет. Так что примерно там рассчитывайте на $40-45 в час. У вас возьмет, ну и ни один нормальный человек не будет ехать там, работать там 4 часа, так что заплатите за целый день. Ну, 5 дней, вот 1500. Плюс материалы, еще там баксов 200 сверху накидывайте. Вот столько стоит покрасить один камин. И это покрасить, не отреставрировать. Но я думаю, в принципе, здесь еще чуть-чуть и могли бы уже до реставрации дойти. Ну, как-то так, надеюсь, полезная информация. Спрашивайте вопросы. С вопросами намного проще говорить что-то именно нужное. Для меня-то это как бы этим занимаюсь 15 лет, как бы ничего нового. Ну, прикольно, да.